Так, здравствуйте, Аланта. Кухонный гарнитур старый. Каким цветом кухонной мебели можно объединить белый холодильник, коричневую газовую плиту? Ну, можно, как вариант, можно белый верх покрасить в белый, а низ покрасить в коричневый. По крайней мере, у вас низ сольется с вашей плитой. Попробуйте так. Можно как-нибудь в фотошопе там сделать, попробовать, как это будет. То есть выделите нижние шкафы, затемните их, верхние выделите, замените на белый. Или прям в фотошопе накидайте сверху белых, внизу коричневых и посмотрите, как это будет смотреться.